Всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, Фоминович, и сегодня мы с вами сегодня я сделаю обзор на такую пушку Бенелиновую тактику Вьюга. Да. Играю я на новичках. Мой аккаунт был ненадолго забанен основной на Браво. Пробуем сегодня нормальненько сыграть, плюсик, банник. Играем на Чарли. Играем мы на ангарчике. Что вообще про Бенелиновую тактику? Если сравнить с обычной, то она лучше. Прибавили метр дальности. И но чуток меньше урона сделали и прибавили магазин. Вот. Прибавили магазин. Это очень хорошо. Потому что 5 патронов это вообще ни о чем. Магазин. Плюс дозарядка по одному патрону. Так. Блин. Не убивать снайп. Пока что минус. Уходим. Ну ладно. Так, что вообще про Бенельку? Пушка отличная, честно. Пушка обалденная. На новичках она в самый раз будет. Потому что, считаю, на нее все модули доступны. А на новичках мало у кого открыты Моджезира, Фламигасы и прочие прицелы. В принципе, пушка, если так вот смотреть на ветеранах, то так себе. Лол. Вы видели? Я стрелял в одного, а убил другого. Ладно, это Warface. Понятно. Типичный Warface. Ой. Это палка-нагибалка на новичках. Блин, я вот не пойму, если честно. Warface, логики Warface. Стреляю на средней дистанции, ваншотит бедра. Стреляю на ближней, не ваншот. Что-то это как-то странно. Ну ладно. Мы уже сегодня обзор на Бенельку. Знаете, даже говорить что-то трудно. Просто посмотрите, как я играю. Как она ваншотит. Это божественно. Ну, на новичках, на общем. А на ветеранах, ну блин, на ветеранах. Зачем? В ветеранах тебе уже откроются там вепрь, Бенелли М4 Супер 90. И они будут лучше, как на мой взгляд. Нет, не спорим. 20. Знаете, вот, если честно, я рад, что выдают за ежедневные входы такие бонусы. Потому что это возможность новичкам, это возможность новичкам поиграть с донатом. Хоть никаким, но с донатом. Это же скины Вьюга. И если честно, то, что им прибавляют статы, это очень хорошо, потому что, ну даже просто бы за скины, бы вот за этот скин Вьюга, я бы отдал, если честно, где-то около 1000 кредов или 1500. Ну, максимум 2000. Но вот за неоновые пушки столько отдавать не вижу смысла. -4.
Блин, минус 5 сделала. Нормально. И Чарли, в принципе, хорошо играется с банелькой. Ставьте лайки, если хотите, чтобы я сделал обзор по 90 вьюга. Блин, косо заяц не играет. Ну ладно, пока что наша команда держится, мы выигрываем. Очень хорошо. Так. Блин, неоспоримый. И видишь, там их двое, можно грену туда закинуть, и будет все чики-пуки. Один я глушитель на ШТР-9А1. Три, два, один. Так, прям туда. Минус. Блин, Федор Мэн меня убивает. Ну ничего, сейчас опять к ним пойдем на респу. Так. Банали новую тактику. Хороший компа. Для меня самый лучший компа за варбаксы. Ну, даже если в обычном варианте. Это отличная компа. Честно. Скорострел есть. Урон есть. Даже повыше, чем у некоторых коробочных дронов. Ну, сейчас я забомжу X8. Потому что здесь дальняя дистанция. Да нет. Блин, убили все-таки. Карлос убивает. Ладно. Вот, вьюга. Вот сами оружие с камуфляжем вьюга. Они хороши. Да. Годные пушки. Например, из дерьма делают годные пушки. Ну ладно. В общем, это все про бинарную тактику. С вами был я, Фомин. Всем удачи. Всем пока.